На конкурс дети читают стихи. Земских Екатерина, 8 лет, город Санкт-Петербург. Анатолий Молчанов, баллада о кукле. Груз драгоценный боржа принимала. Дети блокады садились в нее. Лица недетские, цвета крахмала. В сердце у каждого горе свое. Девочка куклу к груди прижимала. Старый буксир отошел от причала. К дальней кабоне баржу потянул. Ладога нежно детишек качала, спрятав на время большую волну. Девочка, куклу обняв, задремала. Черная тень по воде пробежала. Два мессершмитта сорвались в пике. Бомбы оскали взрыватели жала. Злобно завыли в смертельном броске. Девочка куклу сильнее прижала. Взрывом баржу разорвала и смяла. Ладога вдруг распахнулась до дна и поглотила и старых, и малых. Выплыла только лишь кукла одна, та, что девчурка к груди прижимала. Ветер минувшего память колышет, в странных видениях тревожит во сне. Снятся мне часто большие глазища тех, кто остался на ладожском дне. Снится, как в темной сырой глубине девочка куклу уплывшую ищет.